Всем привет! У нас суббота. И обалдеть, какая погода. Ветрища дует, капец. И весь снег вверх поднимает и просто белой стеной. Сейчас вот маленько стих. Попробую вам показать. Всем привет! Сегодня делаем пол стайки у родителей свинарники. Старый уже разобрали. Снимали ветер на улице. Это старый пол, тут был брус и плаха наложено 2 слоя. То есть сплошняком брус и плаха, соответственно, вторым слоем. Уже тут все разобрали, почистили, уложили брус, плаги с дома с нашего старые. Не нормальные еще. Вот укладываем плаху новую, это тоже новая, прошлогодняя потемнела. Это все новая, не обрезная, циркулярка ручной кантуем, укладываем. Я на улице показывал весь пиломатериал, который сюда пойдет. Там единственное, брус тоже пойдет, столбики на теплицу. Там ничего не говорил, что у нас ветер с утра, ничего не слышно будет. Потом покажу. Такой вот у нас получился результат. Маленько досок не хватило новых. 2 плахи старых положили, 18. Это все была не обрезная доска у нас. Широкая, метр с позором средний. Пол был примерно, не видать. И курицы живут. Свет, что там у них внутри сделано. У них 2 отсека. Здесь вот старая, годовалая, там молотки поналожили. Ну, как-то так. Да, там будем заниматься забоем. У нас уже кроликов там 2 заказа. И петушков. В общем, сегодня делаю такой ужин быстрый и вкусный. Стараюсь. Мясо свинины. Мясо свинины тут слегка отбила вот на противень, перемешала в майонезе. Тут у меня картофель, чесночные стрелки даже замороженные еще остались с лета. И горох замороженный, тоже свой горошек. Вот в майонезе соль, перец. Сейчас выложу. Еще у меня вот тут замороженные помидорки тоже свои. Сверху их нарежу сыром чуть-чуть и поставлю запекаться. Вот такое блюдо пошло у нас в духовку. Конечно, в такой духовке у нас огромные просто противни. Я не привыкла столько готовить. Теперь надо побольше как-то продуктов, потому что огромные противни. Мне вообще непривычно, конечно.
Вот такое блюдо у нас уже приготовилось. Правда, время уже поздно. Но мужу-то без разницы. Он будет ужинать. Сегодня у нас воскресенье уже. И мы утром съездили в магазин немного. Купили продуктов таких первой необходимости. По бюджетному, так сказать. Закупились в нашем таком недорогом магазине. Вот, купили масло подсолнечного, такое вот Алтай берем. Ну, такое нормальное масло. Оно вот кажется мутное, но сейчас просто в холодильнике было. Вот, оно стоит около 60 рублей. 68,90 стоит масло. По молочке взяли молоко простоквашино литрушку. У нас в нашем магазине рядом оно дорогое, около 100 рублей выходит. Вот, но есть у нас такой магазин, типа светофора что-то. Там подешевле оно выходит 68 что ли рублей. Сметана тоже подешевле идет, от 15% взяла. Сметана 89, считай, 90 рублей. В магазине я брала за 100 с лишним ее. В общем, цены такие, конечно, стали. Томатные пасты взяла, такой гастроном. Томатная паста 79,90, это 500 грамм. Такие макароны взяла. Фирма, в принципе, неплохая. Брала уже тут 400 грамм всего лишь. Макароны у нас 41,99, 400 грамм пачка вот такая. Муки взяла, золотая меленка. Высшего сорта беру муку, стараюсь. Мука идет 57,99. Вот тут из мелочевки такой смесь перца взяла для нашей солонки. Ой, не солонки, а для нашей мельницы. Попробовать хочу. Тут белый, красный, черный. Вот, еще зеленый какой-то есть. Такой попробуем. Смесь перцев. Такая пачка у нас 29,99. Вот. Разрыхлителя целых 5 штук взяла. Что-то все содой. Решила взять еще разрыхлителем. Сода тем более у меня закончилась. Вот, по 5,99 пачка. Захотелось вот таких анчоусов. Взяла так, погрызть на зубок. Раньше я постоянно брала анчоусы. Мне так нравились. Еще давным-давно брала. Уже вот захотелось таких попробовать. Так, дальше что? 2 лимона тут. И тесто слоеное. Взяла дрожжевое и бездрожжевое. В пластинах. Что-нибудь испечем из теста. Давно не брали, значит, этот слоеное тесто. Слоеное тесто у нас 49,90, 50 рублей. Вот такие капсулы взяла Тайд. Капсулы идут 229 рублей. Капсула стоит здесь 12 штук. Вот для такой стирки чего-то загрязненного или куртки вот я стираю, потому что от порошков не выполаскивается в нашей машинке. Вот, беру, взяла. Такой салатник глубокий взяла, салатник хороший такой он. Так, не написано объем, ну он вообще довольно объемный такой, с таким листочком. Я уже взяла для такой плоский зеленый, у меня с листочком есть. И теперь вот такой. Салатник стоит 119, ну 120 рублей, 119,90. Такой интересный. Еще я на днях была в магазине садоводческом, ну там по мелочам брала. И вот такую еще лейку купила для цветов себе. Розовенькая. У меня комнатные цветы, оказалось, что нечем поливать уже. Ну вот это, конечно, распылитель это не подходит для комнатных цветов, наверное. Какие-то большие, если только... Ой, если большие горшки. В общем, я буду снимать и
Лейка, 160 рублей стоит. Такие вот покупочки сегодня сделали. Сегодня уже ободрали, забили 3 кроликов, 4. Вот один кролик постарше, кило 700. Вот эти 2 300, ну и один чуть поменьше, там кило 150. Это, ну, без потрохов, без внутренности, чисто сама тушка. Также 2 петушка зарубили и курочку старую. Ну, она на суп пойдет. Сейчас Настя пошла ее в кочегарку опаливать с мамой. Сейчас приду, покажу. У нас там, правда, еще осталось. Еще одна крольчиха осталась. Но ее посмотрим, может, оставим на племя или как. Если нет, ну, мы попозже уберем. И одного маленького тоже осталось. Ему месяцев 6. Ну, как-то он не шибко вырос, решил оставить. Маленько подрастет. Там, я не знаю, наверное, даже, может, килограмма не будет. Ну, сейчас месяц-два подрастет его. Они потому что вчетвером жили. Скорее всего, маленько им еды ему просто не хватало. Это нужно ставить кормушку бункерную, чтобы у них зерно было всегда в свободном доступе. Такие небольшие тушки аккуратные. Здесь потрошка, ливер, печенка, ну и почки там. Жира, конечно, у них много было. Но внутренне я убираю. Ну, снаружи тут маленько. А у них, в принципе, снаружи его и нету шибко. Он только внутри. Ну, я убираю. Не знаю, мне не нравится жир внутренний этот. Ну, так-то петушки не маленькие. Это тот белый, который? Это да. А, ну вот они одинакового размера. Одной породы. От белой курицы вышел. Ну, конечно. У него и шерсть такая, и гребешок такой же был. А ноги? Ну, ноги, потому что самец вот был, вот такой самец был. Да, вот вообще он жирненький, побольше. Петушок. Еще нужно старое поголовье тоже убирать куриц, потому что нестись они уже плохо несутся. Вот кроликов Денис заколол тоже. 2 кроликов уже продали. И вот нам остались вот этот постарее, самка старая. И молоденький, небольшой. Сейчас разбираюсь тут с мясом. Ну вот расправилась я с мясом, рассортировала по пакетам, тут по частям кролика разобрала. Вот этого молодого петуха крупного решила оставить целиком, запечь. Вот печенки много, печенки почти 300 с чем-то грамм. Это кролячья только печенка. Вот мы недавно паштет делали с ней, очень вкусный. Вот. Ну и тут у нас суп, курочки маленькие, худенькие. Вот еще здесь куриные у меня эти потрошки всякие, печень, желудки. Может, вечером пожарим со сметанкой. Ну, если дойдем до них. В общем, все, уже вечер у нас. Сейчас поедем за Костей. Костя у нас у воскресной бабушки. У нас субботняя бабушка, воскресная бабушка. В общем, поедем скоро забирать. Съездили даже на речку, успели, набрали святой водицы. Всех поздравляю с крещением Господним. Ну, мы такую 3-литровую баночку набрали. Люди, конечно, там и флягами набирают, и всяко. Мы просто попить взяли.